Привет, народ! Я Ром Ладнев, и это самая народная программа на РЕН-ТВ. На часах утра, на календаре воскресенье, а значит, самое время хорошенько... Нет, не отдохнуть, поработать, без паники. Перетруждаться мы не станем. В помощь нам народная смекалка. Приготовьтесь, сейчас мы будем делать нашу жизнь проще, комфортнее, дешевле. Но сначала снег почищу. Сегодня в программе наведем порядок в бане с помощью профильных труб, сварим крепкую металлическую дровницу, веревка и клей ПВА. Как с помощью этого нехитрого набора эффектно украсить дом. И сколько метров бечевки надо, чтобы сплести лежанку для домашнего питомца. Сэкономим на покупке елки и смастерим новогоднее дерево из обычных досок. Можно ли превратить куриные яйца в драконьи? Запросто! Приготовим оригинальную закуску в честь символа наступающего года. А еще я расскажу, как собрать из гипсокартона стильный камин, который можно использовать даже в городской квартире. Это самая народная программа. Мы начинаем! Кто в бане парится, тот никогда не старится. Баню я люблю. А вот беспорядок не очень. Пока бань топится, смастерю дровницу. Дровницу нашу мы будем делать из профильных труб. Так что вооружаемся болгаркой и за работу. Вырезаем 4 метровых отрезка, они станут стойками дровницы. Еще 2 полуметровых боковинами. Три детали по 35 сантиметров превратятся в перекладины, которые объединят стойки. Остатки металлопрофиля пустим на опоры. 4 по 15 сантиметров. Все детали готовы, пора собрать их в единую конструкцию. Сделаю это при помощи волшебной палочки. Ну и мне просто необходим рыцарский шлем. Начинаем сварку с метровых оснований и боковых перекладин. Собираем из них 2 одинаковых треугольника. Соединяем детали верхней и нижними перекладинами. Крепим по 2 опоры. Зачищаем швы и покрываем всю конструкцию черной матовой краской. Ну как? Здорово, правда? Давайте порядок наводить. Ну вот, на пару-тройку растопок точно хватит. Стоп, есть у меня еще одна идейка. Новый год же на носу. Практически новогодняя елка. Чистота, красота, порядок, плюс праздничное настроение. И больше никаких разбросанных поленьев на полу. Супруга планирует потратить половину семейного бюджета на новогодний декор. Доставайте веревку. Оп! Нет, никакого криминала. С помощью бечевки мы создадим в доме праздничную, уютную атмосферу, а заодно сэкономим семейный бюджет. А еще нам понадобится вот это. Как говорил Винни-Пух, никто не может грустить, когда у него есть воздушный шарик. Ну, или точнее был. Ну, ладно. У пятачка тогда с воздушным шариком тоже не сдалось. Поэтому возьму гимнастический мяч. Из этого нехитрого набора можно смастерить настоящее новогоднее украшение. Смотреться будет стильно и необычно. Ну, чего говорить, давайте творить. Погружаем бечевку в емкость с клеем ПВА. Пока она пропитывается, экипируемся. Надеваем фартук и перчатки. Затягиваем мяч пищевой пленкой
хаотичном порядке наматываем на него веревку. Чтобы ускорить процесс, можно подсушить клей феном. Но у меня свои методы. Магия телевизионного монтажа. Ну вот, высох. По такому же принципу сделаю еще 2 мячика. Здорово! А теперь самая интересная часть. Надо достать мячики. Аккуратно освобождаем от пленки отверстие для накачки. Отрываем, сдуваем и достаем мяч из кокона. А теперь добавим нашим украшениям новогоднее настроение. Их можно раскрасить акриловыми красками, посыпать блестками, приклеить бусины. Но эти методы мы оставим представительницам прекрасной половины человечества. Я уверен, у них это получится гораздо лучше. Мы же с вами воспользуемся величайшим достижением современных технологий. А именно гирляндой со светодиодами. Распределяем гирлянды внутри кокона. Вот, казалось бы, пара мотков бечевки. А какой результат? Вы чувствуете атмосферу приближающегося праздника? Лично я, да. Закон первого блина даже меня не обходит стороной. Вот мой первый веревочный шар. Получился комом. Вернее, гигантским коконом. Такой огромной гирлянды у меня нет, но это не повод выбрасывать его. Смастерю из этого мячика дом для соседа. Как вам такое? Моего соседа зовут Мурзик. Вернее, не так. Соседа зовут Серега, а вот его кота зовут Мурзик. Для него мы и будем мастерить домик. Но почему бы и нет? Четвероногому другу тоже будет приятно получить подарок на Новый год. Тем более, что работа тут на пару минут. Размятимся. Размечаем и вырезаем в коконе круглое отверстие диаметром 35 сантиметров. По периметру среза с помощью термопистолета приклеиваем канат. Выпиливаем из фанеры 2 круга. Вместо шаблона я решил использовать старую пластинку. Один круг вставляем внутрь будущего домика, а второй снаружи. Втягиваем фанерки саморезами и крепим к ним фигурные мебельные ножки. А чтобы пушистому новоселу в этих хоромах крепче спалось, положим на дно домика мягкую подушку, а под нее секретный ингредиент – кошачью мяту. Она не оставит равнодушным ни одного усатого полосатого привереду. Берите на заметку. Чудеса можно творить из самых простых подручных материалов. И вы, зрители самой народной программы, каждый раз мне это доказываете. Посмотрите, какое оригинальное новогоднее украшение из веревки сделала Наталья Колесник из Новосибирска. Наталья вырезала из картона 2 полумесяца и 2 звезды. Из плотной бумаги сделала петлю и вклеила ее между 2 картонными месяцами. Заготовку девушка промазала термоклеем и оплела джутовой веревкой. Затем сибирячка склеила картонные звезды. Обвела их контур на оберточной бумаге, вырезала и обернула заготовку. После этого Наталья приступила к декору. Звезды девушка украсила кофейными зернами. Месяц искусственной еловой веткой, шишкой и разноцветными мягкими шариками. Получилось эффектное новогоднее украшение. Такое хоть на елку вешай, хоть на стену. Везде будет смотреться здорово. Понравилась идея? У вас есть еще интереснее? Присылайте видео своих изобретений, а мы расскажем о них всей стране. Адрес электронной почты и номер телефона на вашем экране. Не упустите свой шанс прославиться.
Через пару минут мы продолжим творить шедевры из подручных материалов. Сколотим из досок брутальную новогоднюю елку-трансформер. Такой точно ни у кого не будет. Готовимся к праздничному застолью. Превращаем куриные яйца в драконьи и удивляем гостей необычной закуской в честь символа наступающего года. Зима – лучшее время для уютных домашних посиделок у камина. Нет камина? Не беда, соберем его из обычного гипсокартона. Стоит копейки, выглядит на миллион. Не переключайтесь, дальше еще интереснее. А я вам елочку принес. Вы елку-то нарядили? Лично я еще нет. Ее сначала надо собрать. Вот детали. А пахнет-то как! Свежая еловая доска. Кстати, стоит в 10 раз дешевле живого дерева с елочного базара. Согласен, пока все это выглядит как гора хлама. Ну, ловкость рук, сварочный аппарат и пара небольших гаечек превратят эту груду деревяшек и металла в настоящую новогоднюю ель. За дело, давайте творить чудо. Металлическая пластина будет основанием. Стальной пруд превратится в ствол. Ну а из деревяшек смастерим ветки. Выкладываем бруски на рабочую поверхность. Снизу отмеряем 70-сантиметровый отрезок и от его центра проводим вверх линию длиной 75 сантиметров. Чертим треугольник. Выпиливаем детали по разметке. В центре каждой просверливаем сквозное отверстие. Привариваем к квадратной пластине металлический пруд. На расстоянии 15 сантиметров от основания крепим гайку. Она будет служить стопором для наших еловых веток. Но сначала их нужно зашлифовать и покрасить. А вот макушку елки предлагаю сделать из такого треугольного обрезка бруска. Сверлим отверстие на половину глубины. Шлифуем все детали и покрываем маслом для дерева. Как высохнут, нанизываем бруски на пруд в порядке убывания длины. Между ветками добавляем проставки. Шайбы. Елка мечта минималиста готова. Да не простая, а с сюрпризом. Легким движением руки наше плоское дерево превращается в объемное. Добавим новогодние украшения. Скажите, ну разве это не чудо? Особенно если учесть, сколько денег я сэкономил на покупке живой ели. Наша телезрительница Елена Белякова из Краснодара тоже решила не тратиться на покупку елки и смастерила ее своими руками. В деревянном спиле девушка просверлила отверстие, покрыла заготовку морилкой и вклеила ветку. Затем с помощью термоклея и оберточной бумаги сформировала на основании конус. Дополнительно зафиксировала его бечевкой. Ветки краснодарская умелица взяла от старой искусственной елки. Слегка подрезала иголки, чтобы придать более опрятный и реалистичный вид, и обклеила основание. Если образовались проплешины, то какие-то маленькие веточки я приклеиваю на них. Готовую елку Елена украсила шишками и приступила к изготовлению игрушек из самодельного фарфора. Краснодарская мастерица смешала на сковороде пищевую соду, кукурузный крахмал и воду. Когда раствор загустел, девушка раскатала массу как тесто и с помощью кондитерских форм нарезала фигурки. Большие звезды я планирую подвешивать на веточку, поэтому заранее делаю отверстие. Звездочки я поставлю сушиться в духовку на 40 градусов при открытой дверце. Пока звезды сохли, Елена смешала белую акриловую краску, клей ПВА, шпаклевку и плиточный клей. Готовый раствор девушка нанесла на ветки и основание. Получилась елка в снегу. Финальный штрих – звезды из самодельного фарфора.
Те, что покрупнее, краснодарская мастерица подвесила. Маленькие приклеила в рассыпную. Дополнительно украсила ветки серебристыми шариками. Новогодняя елка готова. Браво, Елена! Есть у меня одна традиция. Каждый год, 31 декабря, мы с друзьями... Нет, не ходим в баню, а готовим закуску в честь символа наступающего Нового года. В этом году задача не из легких. Ведь по китайскому календарю 2024 – год дракона. Благо время у меня еще есть, можем потренироваться. А заодно и вам расскажу, какой кулинарный шедевр я сегодня придумал. Вот вы как думаете, что появилось раньше? Яйцо или дракон? Лично я уверен, что первое. Вот только настоящих драконьих яиц для новогоднего стола у меня, к сожалению, нет. Так что придется выкручиваться. Сделаю их из обычных куриных яиц. Я их уже сварил вкрутую. Осталось только добавить магии. Пока куриные яйца не остыли, разбиваем скорлупу так, чтобы пошли трещины. Складываем в плотный полиэтиленовый пакет, добавляем несколько капель черного пищевого красителя и чайную ложку воды. Чтобы магия наверняка сработала, плотно завязываем пакет и хорошенько встряхиваем. Оставляем яйца в краске на 20 минут. Пожалуйста, смотрите сами. Чистой воды драконье яйцо. Осталось превратить его в закуску. Разрезаем яйца вдоль, вынимаем желтки и перекладываем в глубокую миску. Туда же кладем 2 столовые ложки майонеза, чеснок, перец чили и соль. Растираем вилкой до однородной массы. Чтобы начинка получилась под стать нашим драконьим яйцам, добавим каплю красного красителя. Вместо него можно воспользоваться и свекольным соком. Правда, цвет не будет таким красным. А здесь полюбуйтесь, что получается. Говорю ж, магия, не иначе. Перекладываем начинку в полиэтиленовый пакет, срезаем у него угол и наполняем смесью половинки драконьих яичных белков. Закуска в честь символа наступающего 2024 года готова. Такое эффектное блюдо получилось, что даже есть жалко. Перед подачей я должен обязательно его попробовать. Вкуснотища какая! Драконьи яйца рискуют стать моей любимой закуской в новом году. Кстати, надо сделать сразу несколько порций. А то гости все съедят, а мне ничего не достанется. Попробуйте сами и убедитесь, как это вкусно. Что может быть приятнее зимних вечеров у камина? Правда, камина у меня нет, а это тоже не вариант. Но мечты должны сбываться. Давайте сделаем камин своими руками. Да такой, что пользоваться им можно было не только на даче, но и в городской квартире. Сразу раскрою интригу. Мастерить мы будем фальш-камин, то есть никаких дымоходов, кирпичных кладок и прочих сложных инженерных конструкций. Все, что нам понадобится, это металлический профиль, 2 листа гипсокартона, штукатурка, облицовочная плитка и полдня свободного времени. Я выбрал угловую модель с прямоугольной топкой. А вот как развести в фальш-камине настоящий огонь, расскажу чуть позже. Давайте уже займемся каркасом. Первым делом соорудим для нашего камина подиум. Разрезаем профиль на отрезки нужной длины. И крепим их саморезами к полу. Обшиваем конструкцию гипсокартоном. Каркас камина соберем из профиля меньшего сечения. Квадрат 63 на 63 сантиметра станет задней стенкой топки. К нему крепим колонны, 4 прямоугольных рамы 20 на 80. Сверху накрываем панелью 20 на 63 сантиметра.
Теперь эту конструкцию нужно закрепить на подиуме и обшить гипсокартоном. Фиксируем листы 35-ми саморезами. Следующий этап – каминная полка. Ее каркас мы сделаем из того же профиля, что и подиум. Сверху зашиваем гипсокартоном. Готово! Пора переходить к малярно-штукатурным работам. Покрываем все поверхности из гипсокартона акриловой грунтовкой. Стыки и углы дополнительно укрепляем бумажной лентой. Теперь штукатурка. Накладываем ее только на те участки, которые не будем декорировать плиткой. Наш фальш-камин выглядит натурально, фундаментально, но пока несколько аскетично. Разнообразить его формы предлагаю декоративными планками. Вдоль топочного отверстия на жидкие гвозди приклеиваем полиуретановый молдинг. Покрываем камин краской цвета слоновой кости. Он будет отлично гармонировать с деревянной полкой и планкой. Приклеиваем их на жидкие гвозди. На задней стенке топки фиксируем панель с облицовочной плиткой. И финальный штрих. Украшаем наш камин новогодней атрибутикой. А где же огонь, Рома, спросите меня вы? Так вот же он. Вместо поленьев в моем камине будут гореть свечи. Вы только полюбуйтесь. Красиво, оригинально, а главное дешево. На этот камин я потратил около 2000 рублей. Настоящий же каменный обошелся бы мне в 2, а то и в 3 сотни тысяч. Очередное доказательство, что на интерьер мечты не нужно тратить бешеные деньги. Достаточно хорошей идеи и умелых рук. У нас с вами и того, и другого, хоть и отбавляй. Ну что, народ, мы чудесно потрудились. Сварили из профильных труб удобную и вместительную дровницу, вырезали из деревянных брусков необычную новогоднюю елку, украсили дом эффектными светящимися шарами и игрушками из веревки, смастерили плетеный подарок для домашнего питомца, приготовили оригинальную новогоднюю закуску, а еще собрали невероятно красивый камин из гипсокартона.